В столь нелегкие для нашей страны времена оставаться равнодушным к будущему страны невозможно. Каждый старается направить максимальные усилия для помощи нуждающимся, особенно раненым бойцам в зоне АТО. Не мог остаться в стране яркий представитель творческой интеллигенции, художник, днепропетровчанин Михаил Алексеевич Кублик. Живописец широко известен своим циклом невероятно красочных пейзажей украинских городов под названием «Сакральная Украина». Присущие именно кублику яркой и красочной манере изображены памятники нашего прошлого. Костелы, замки и дворики известных украинских городов. Каменец-Подольский, Киев, Судак, Луцк, Святогорск, Почаев, Хатын, Белгород-Днестровский и другие. Когда я приезжаю, допустим, без Каменец-Подольский, но ну, это такая красота И у меня, я вот наполняюсь, мне хочется ее писать. И я пишу до тех пор, пока у меня в руках не, отваливаются, отваливается. Вот есть такая острая хондроз. То есть боль под правой лопаткой, только тогда я могу себе позволить неделю отдыха, пока боль пройдет. Ну вот, допустим, поехал в Меджибош, то же самое. Поехал в Пачаю, Ну куда не поедешь, это удивительно красиво. Сегодня в Музее украинской живописи Михаил Кублик торжественно представил свой собственный фонд помощи волонтерам «Сакральная Украина». Целью фонда является сбор средств для реабилитации раненых бойцов зоны АТО, нуждающихся в протезах. А также финансирование научных подразделений, занимающихся вопросами протезирования. И мне просто сердце кровью обливается, когда я смотрю, мама сидит, сыну 20 лет, а у него или ноги другие у него у пацана нет. А самый дешевый процесс протез сегодня стоит 5000 долларов. Но ну, где мать возьмет? Конечно, государство наше оказывает большую помощь и будет оказывать. Но мы, жители Украины, и особенно творческая интеллигенция, в стороне не должны оставаться. Стоит отметить, что фонд и далее намерен проводить выставки и продажи картин Михаила Кублика не только на территории Украины, но и за ее границами в странах Европы и Америки. Он очень активный художник, он сейчас планирует выставку свою делать не только тут у нас в Украине, в Днепропетровске, но и потом в Беларуси, уже ведутся разговоры с белорусским землянством. Вот. И таким чином, возможно, эти работы он хочет, ну, так бы мовити, вывести за межи Украины для того, чтобы не презентувати фонд, звичайно, а презентувати Україну. Що є Україна, наскільки вона красива, цікава, історична. І презентуючи ці твори в інших місцях, напевно, він має надію ну, таким бути послом України, розказати, що тут робиться. Михаил Алексеевич уже сейчас готов продать коллекцию из 500 полотен своей живописи и передать все вырученные средства в фонд помощи. Юлия Примак, Алина Клюева, Надежда Гнатюк, Дмитрий Шеховцов. Специально для English Club TV.